Добрый день, дорогие друзья, дорогие родители. Меня зовут Беруль Александр Юрьевич. Я лор-врач, лор-хирург детской больницы имени Зои Алексеевны Башляевой, лор-отделения. Сегодня мы хотели бы поговорить на такую актуальную тему, как шумное дыхание у деток, или храп во время сна, или сап во время сна. Вот про такую серьезную тему, всеобъемлющую большую тему, я хотел бы немножко поговорить. Конечно, затрагивать тему храпа, она слишком большая для нашей темы, да? Но мы поговорим сегодня только о детках, потому что, в принципе, причин храпа где-то, наверное, больше 30, около 40. У детей все-таки поменьше. Основная причина храпа или шумного дыхания во время сна – это затруднение носового дыхания. Затруднение носового дыхания может быть по разным причинам. Из-за каких-то причин анатомических или патологических в полости носика, в виде искривления перегородки носа, увеличения носовых раковин, гипертрофии слизистой оболочки, асимметрии в полости носа. А также, если мы пойдем глубже и будем смотреть еще глубже, в носоглотку пройдем, и там мы можем увидеть увеличение аденоидных вегетаций. Это, наверное, самая частая причина затруднения носового дыхания и шумного дыхания во время сна или храпа. Увеличение аденоидов может быть как разрастание, так и отек. Это миндалины нормальный. Следующая причина затруднения носового дыхания или храпа может быть еще ниже, еще глубже. Это увеличение или разрастание небных миндалин, или гланд, как мы их называем иногда. Тоже по разным причинам, так же как и отек, так же как и гипертрофия истинная этих миндалин может быть. У нас на приеме в нашей больнице мы можем произвести полный контроль всех этих изменений как в полости носа, так и в носоглотке, так и в ротоглотке с помощью инструментальных исследований, с помощью осмотра. Мы обладаем хорошей техникой, эндоскопами, современной хорошей техникой, и прямо на приеме с родителями мы можем все посмотреть и показать родителям на экране, какая является причина именно этого шумного дыхания. И вместе с родителями обсудить возможное лечение, и в крайнем случае, если необходима операция. Обращайтесь к нам, мы будем рады помочь